Самой главной туристической достопримечательностью острова Пхукет можно смело назвать статую Большой Будды, расположенной в южной части острова, куда мы сегодня и поедем. Поднимаясь в гору, мы остановились у дорожного кафе, чтобы пообщаться и сфотографироваться с маленьким слоненком. Пути к статуе увидели необычный гонг, который может издавать волшебную мелодию. Монахи утверждают, что вызвать звуки у этого гонга может только тот, кто чист сердцем. Вот с этой стороны? Нет, надо с этой стороны. Биг Будда не просто статуя, а целый храмовый комплекс. И он расположен на горе Накакет в районе Чалонга. Его начали возводить более 12 лет назад, но несмотря на столь длительный срок, закончить пока не успели. Все потому, что строится он на пожертвования. Высота статуи составляет 45 метров, ширина 25 метров у основания. Всего на возведение статуи было потрачено более 30 миллионов бат. Thank you.
Биг Будда построен в честь короля Таиланда Рама IX. А рядом с ним установлено еще одно изображение Будды, 12 метров в высоту. Оно выполнено из латуни и посвящено королеве Таиланд Сирикит. Правда, ни король, ни королева вживую эти статуи не видели. Самым высоким гостем, который побывал на вершине горы, по сей день остается принцесса Убол Ратана, старшая дочь короля Таиланда. Сама статуя выполнена из множества белых мраморных кирпичиков. Мрамор для ее строительства привозили из Бирмы. На солнце благородный камень переливается тысячами лучиков и создается впечатление, что статую окутывает сияние. Здесь есть множество и других статуй, в том числе и золотых. У гонга, стоящего возле статуи, мы попытались извлечь волшебные звуки, но нам так это и не удалось. Ну вот, услышать мы услышали. Будда, возможно, не был бы так популярен, если бы одновременно не являлся одной из самых красивых обзорных точек на острове Пхукет. Отсюда открываются просто волшебные виды на бухту Чалонг и Пхукет Таун с одной стороны и пляжи Ката и Карон с другой. И еще одна попытка.
руки вставить. Его не толкай, ты просто прижимай к нему. О, давай. Отлично. А мы там 4 раз приезжаем. Он запустил.